Всем привет! Так, сегодня мы шьем свитшот с воротником. Берем обычную выклейку свитшота и собираем ее. Сшиваем рукава, в общем, собираем. Все. Теперь нам нужно выклеить воротник. Складываем таким образом и измеряем нашу горловинку. И учитываем еще обхват нашей головы, объем головы. У нас может быть воротник уже примерно объема головы, примерно сантиметра 2-3, так как ткань тянется. Я выкроила две полоски, ширина у них 10 сантиметров плюс припуски. То есть высота воротника будет 10 сантиметров. Вот. Нижняя часть у меня будет черная, вот я их стачала между собой и подготовила место под люверсы. Здесь вот смотрите, я когда утюжила, немножко сделала перекант из черной ткани, мне так захотелось. Устанавливаем люверсы. Вот у нас установились люверсы. Все, теперь мы вот таким вот образом укладываем и скалываем, чтобы у нас там не разошлось, да? Смотрите, чтобы шовчик этот идеально совпадал. И стачиваем. Теперь я хочу их просто в разные стороны как бы заутюжить, чтобы не было толщины. Разложила их в разные стороны. Вот так вот расправила. Все. Теперь я хочу отстрочить вот немножко верхнюю часть для шнурка. Вот, откладываю 3 сантиметра и отстрачиваю на распашивальной машине. Все, нашла серединку переда и серединку переда воротника. Помечаем все это. Наши центры спереди, сзади. Так, вкладываем наш воротник, не забываем перед к переду, не перепутаем, и прикалываем. Все очень просто делается. Все, теперь аккуратненько вот это все соединяем, прикалываем. Выравниваем края и с этой стороны. Так. Все. И на верлоке втачиваем наш воротник. Все. Воротник я втачала. Осталось его заутюжить, поставить шнурки, шнурок. Все. Манжетики я уже поставила. Шнурок вставлен, одеваю на конечники, на шнурочек. Такие черненькие у меня есть. Нажимаю их. Все, свитшот наш готов. Вот такой получился свитшотик с таким воротником, который можно затянуть. Можно вот так вот его даже, наверное, подвернуть, вывернуть. Вот. И к нему я сшила еще штанишки. Штанишки мы такие с вами шили, поэтому делать мастер-класс смысла нет. Вот такой вот получился костюм. Спасибо за внимание.